Ох, мужики, какие мужики. Короче, я вот там стоял, и было тяжело подъехать на этой штуке. И он ей показывал, вот так делал, вот так делал. Она мучилась, бедная, здесь минут 10 заезжала. Потом он сам сел вот за эту маленькую штуку. Он понял, что это чуть тяжело, и говорит, сможешь чуть назад сдать, говорит, чтобы удобно было. Угадайте, сколько долларов на милю отсюда платят. Если у вас крыша поехала, можно у них заказать. Аккуратная маленькая крыша. Надо пару деревяшек отложить. Кстати, у нас был вот такой подъемник. И в классе 5 я с таким подъемником рулоны сена загружал в трактор. Оказывается, вот это означает вниз. Вот это означает стоп. Не, вот это означает чуть-чуть. Я бы тоже с кайфом вот так поработал. Вот так стоя на трейлере и вот так пальцами показывать. Давай, ты сюда, ты туда. Она с краю встала, и это перевесила и упала. Все, шутки в сторону. Терпение закончилось. Эта девочка на мне учится. Уже 4 часа я гружусь. Не может вот сюда просто ровно подъехать. У нее еще вот эта штука, видите, двигается. Это просто фиаско. Идеальный водитель. Спустя 5 часов она закончила грузить. Давайте покажу, как получилось. Сзади поставили огромную коробку. Сверху понаставили мелких штучек. Очень тяжело было крепить из-за них. Они все почти неправильной формы. И здесь напилили миллион штук.